Фауст. Но я к загробной жизни равнодушен. В тот час, как будет этот свет разрушен, с тем светом я не заведу родства, я сын земли, от рака и пучины, испытываю я на ней единый. В тот горький час, как я ее покину, мне все равно, хоть не расти трава, и до иного света мне нет дела. Как тамошние чувства не завались, не любопытны где его пределы, и если в том царстве верны и нити. Мефистофель, тем легче будет при твоем воззрении тебе войти со мною в соглашение. За это положись на мой обет, я дам тебе, чего не видел свет. Фауст, что можешь ты обещать, бедняга? Вам, близоруким, непонятна суть стремлений к ускользающему благу. Ты пищу дашь несытную ничуть, дашь золото, которое, как ртуть, меж пальцем растекается, за знову, который, упав к тебе на грудь, уж норовит к другому уж нагнуть, дашь талью гарс, который, как не пробуй, игра в ничью и выиграешь ли счет, дашь вагине славы, дашь почет. Успех недолговечнее метеора, и дерево такой породы споры, что круглый год день вянет, день цветет. Мефистофель, меня в тупик не ставит поручение, все это есть в моем распоряжении, но мы-то будем, дай мне только срок, вернее и полакомый кусок. Фауст, пусть мига больше я не протяну, в тот самый час, когда успокоение, прислушаюсь я к лести восхвалений, или придам сирене весну, или себя дурачить страсти дам, пускай тогда в разгаре наслаждений мне смерть придет. Мефистофель, запомним. Я от слов не отступлюсь, и от чего бы стал я вероломней? Ведь если в росте я остановлюсь, чьей жертвой я стану, все равно мне. Мефистофель, я нынче ж на ученом кутеже твое доверие службой завоюю. Ты ж мне черкни расписку долговую, чтоб мне не сомневаться в платеже. Фауст. Тебе, петанту, значит, нужен чек, и веры не внушай человек. Но если клятвы для тебя не важны, как можешь думать ты, что клоп бумажный пустого обязательства клочок удержит жизни бешеный поток? Наоборот, среди этой быстрины еще есть чувство долга, только свято. Сознание того, что мы должны, толкает нас на жертвы и затраты. Что значит перед этим власть чернил? Меня смешит, что слову нет кредита, а письменности признак неприкрытый всех тирании буквы подчинил. Что ж ты в итоге хочешь, рассуди, пером, рисом или зрителем, какими чертами, где мне нацарапать имя? На камне, на бумаге, на меди? Мефистофель, зачем ты горячишься? Не дури. Листка одного. Вот он, наготове. Изволь тут расписаться каплей крови. Фауст. Вот вздор. Но вот, по-твоему, бери какие-то ходульные условия. Мефистофель. Кровь, надо знать, совсем особый сок. Фауст. Увы, тебя я не надую, я твой, тебе принадлежу, раз обещаю платежу себя и жизнь свою пустую, которой я не дорожу. Чем только я кичиться мог, великий дух миропорядка пришел и мной пренебрег, природа для меня загадка. Я на познание ставлю крест, чуть вспомню книги злого ест, отныне с головой нырнул в страстей клокочущих горнила, со всей безудержностью было, в пучину их, на глубину, в горячку времени стремглав, в разгар случайностей с разбегу, в живую боль, в живую негу, в вихре огорчений и забав. Пусть чередуется весь век счастливый рок и рок случайный, неутомимости всечасной себя находит человек.